А так хрокає, шума хрокає тоже. Ось сюди, сюди, сюди. А ну сюди, посмотри, где, ну що ми? На холодный двигатель. А ну сюда ближче підсвіти, може в головки ще. Не, ну звук вот этот самый, то есть запись, если сюда еще опустишь, то звук меняется. Да, да. Вырубляй. Следующий ролик покажем, як уже прогріто.